Volkswagen Crafter 17 года, уже новое поколение. Короче, как поменять фильтр салона. Вот достаточно снять эту магнитолу. Ченджер, как там называется? Вот 1, 2, 3, 4 и вот там вот 5 винтиков откручиваешь, и там есть такая крышечка, я уже поздно сообразил, что надо заснять видео, людям показать. Крышечку отстегиваешь, там все понятно, и фильтр на салазках выезжает на себя. Очень все просто, но только вот надо знать, что вот эту надо снимать магнитолу, не надо разбирать, как вот я начал разбирать бардачок, вот эту боковушку начал снимать, в общем, чтобы вы знали.